Мы будем банк. Бастова, да? Ну а что? Молодец, бувало, ты превозвучи. А я Да. Добрый день. Добрый день. Вадим. день. Документировать будете.

в, скажем так, потому что мы это, наша наш, ну, да, это массовое, все, наверное, не так, просто проводил.

на стул еще доносить свою точку зрения. Да то конечно, конечно. Я понимаю, как это Да. Разумеется. Спасибо за информацию. Все, да. мы будем находиться здесь, давайте так, из есть какие то вопросы, подходите. к Обязательно. Пожалуйста. А, еще можно вас Хорошо, я понял. Я, я понял, хорошо. Если Если это, я, даже я думаю, даже не секрет. Нет, конечно, мы даже подарим. Вы вот, заинтересованы вот, в этом? Хорошо. Все да, хорошо, нам тоже хорошо. интересно. Вот такой вот. точка, да? Да, вот тут указано, что тут указана вся информация о том, что Любой гражданин может иметь получить браузером паспорт по такой цене. А можно мне попросить у вас? Много же у вас. Не очень. Пожалуйста. Не очень. Да. Ну я отдам, почитаю я Думаю. Зараз будет помещение о ступень с крови Запустимо людей які їм необхідно робити платежі. Наскільки ми знаємо, неким не є державний метод. За сини батької платіж з інше за е, дорожкою послуги гірко. Справа в тому, що зараз друзья тут захвильовані тим, що насправді е, ця норма в на не нашації не виконується. Ані себе беруть усі, нічого не помінують.

она фигурирует в перечне. Она фигурирует, но не нужна. Есть народный документ. Мы направили запросы информационные до Терещенко. Она давала нам письменный на официальный ответ. И не один запрос, Это было порядка трех-четырех запросов, в том числе от разных людей в перечне необходимых документов от Терещенко, в, то есть в официальном документе ее нету. В устном общении в устном общении постоянно озвучивается справка. То есть есть очень много а подвержения тому. На 10-дневный этот срок сбивает нафиг. Уже 10 дней не получается. А плата 1400. Вот это мы платим 570. А за 10-дневный больше. больше. Да. Увеличивается Ничего в два раза. Больше, чем в два раза. Это кошмар какой. То что вы тут. Есть нормативный документ. Это наказ 1603. В этом наказе есть пункт десять который это все определяет. То есть там указано, что сотрудники ЮРФО обязаны при поступлении к ним документа проверять человека на наличие обстоятельств, которые могут помешать ему получить ранг паспорт. Но, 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 как часто уж бывает, со мной и с моими товарищами, у меня и моих товарищей требовали справку о несудимости. То есть направляли ее брать на организацию информресурсы, где за эту справочку требуется платить деньги, ну, порядка 60 гривен. То есть, либо, либо Предлагали, как уже позже стали предлагать, в конце, скажем так, всей истории, заказывать я самому. Но, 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 в том суть, что если я подаю документы сюда, в АВИР, все, мне должны сделать паспорт за месяц несрочный. Если же я заказываю паспорт, справочку, как они хотят, это месяц на изготовление справочки идет, так называемая бесплатность бесплатно. И месяц делают паспорт, то есть срок изготовления паспорта увеличивается до двух месяцев. наша акция завершена. А то и с початок. Тогда на пасту слаг будет выполнено.

А есть у вас что-то такое? У нас есть это все в группе. Скасовано в сумме 25%. У размера вартости бланка, у размера вартости бланка, это на бабке 25%. Вы это Ну, вартость бланка какая? Было, с Нового года было 150 гривен. В Бланка? Да. В Бланка сама? Да. А 25 высот Ну, считайте. Я... Сколько это? Ну, посчитали же воды Ну, а тогда было, вы кажется, тогда было 150, плюс 25, сколько тогда? Ну, сейчас 120. А тогда, по-вашему, сколько было? 150. Ну, сколько это сам Бланк стоит 150? Ну. Плюс 25 сколько килл, сколько не было платить люди? Это идет за один платеж. Вы тогда скажите, сколько не было? Тоді в сум... Ну ви ж кажете, перед новим роком. Ну, я ж вам розказав, платеж за бланк 150. А десь плюс за давали платиш? Ну, ну мінус 25%. Це було 150 плата за бланк, як вони казали, та плюс 25%. Короче, Сегодня у нас проводилась нами в рамках компании Стоп беспредел паспортных сила информирование населения о реальной стоимости паспорта. Мы сегодня были в городском вире, мы роздали листовки. Было довольно-таки немало количества заинтересованших людей. Сейчас мы находимся возле областного мира мы здесь тоже роздали листовки. В принципе, реакция людей положительная. Многим людям неизвестно о том, сколько стоит делать загранпост, паспорт согласно документации, и делают они за те деньги, которые называют сотрудники в ГИРФО и которые называют сотрудники документов. Какие наши дальнейшие действия? Значит, сейчас мы будем идти в прокуратуру, я буду идти в прокуратуру с своим товарищем, я буду подавать жалобу на действия сотрудников ГИРФО. Почему? Потому что действительно это касалось у меня. Ну, в принципе, все, дальнейшее развитие событий, я думаю, вы увидите реакцию на жалобу, ну и ситуацию по объемам